На центральной площади Владивостока прошли народные гуляния по случаю Масленицы. Последний день праздничной недели закончился народными песнями и танцами. Жители и гости города с большим удовольствием присоединились к шумному яркому празднику, подпевали и подтанцовывали артистам. Также желающие окунуться в атмосферу быта славян посетили деревню мастеров. Самые смелые испытали себя в старинной забаве – покорение деревянного столба. Ну и, конечно же, гости праздника отведали вкуснейшие блины с разными начинками, например, с вареньем из ягод приморского лимонника. Отметим, праздник по случаю Масленицы подготовили правительство Приморского края, Туристско-информационный центр Приморского края и администрация города Владивостока. Артем Белов, Елизавета Драгомирова. Новости на Восьмом.